Здравствуйте, друзья! Приветствую вас на своем канале. Сегодня будем говорить о чесноке. Конечно, сажать чеснок уже поздно, но я хотела вас предостеречь от тех ошибок, которые вы можете совершить уже в будущем сезоне. Чеснок мы все знаем, мы все любим, все знают его острый вкус, все знают его полезные свойства, но все выращивают его совершенно по-разному. Сегодня я расскажу так, как делаю я, и надеюсь, это поможет и вам, облегчит как-то вашу жизнь. Пойдемте. Итак, вот две мои грядки чеснока. Здесь более крупные, здесь зубки были помельче. Хотелось же вперед посадить более крупные, чтобы ему места хватило. Итак, у меня две грядки, мне их хватает. Грядки я сделала из листов старого шифера ненужного. Они немножко приподняты над землей. Ну, где-то сантиметров 20-15, где-то так. Посадка самая обычная, так сажают многие. Чем отличается моя посадка? Смотрите. Что это? Это почти перегнившие листья каштана, лозинки и других растений. Кленовые листья. И вот вы видите, какой слой этой мульчи. И это уже почти перегнило. Что достигается вот с помощью этой мульчи? Вы видите, что у меня здесь практически нет сорняков. Здесь только с края есть огуречная трава, но я ее съем, она не успеет навредить. А так травы нет. Вот вторая моя грядка. Травы нет. И слой мульчи между растениями. Теперь я хочу вам показать соседскую грядку. Благо у нас между участками нет никаких заборов, мы дружим. И я сейчас покажу вам соседскую грядку. И вот чеснок моей соседки. Вы видите сорняки, вы видите, что мульчи нет. Здесь надо полоть. Здесь надо рыхлить. Ну, она женщина в годах уже, ей вот этот мусор позволителен. Конечно, у более молодых огородниц и дачниц такого безобразия нету. Ну, моей соседке, повторяюсь, мы простим из-за возраста и из-за ее сахарного диабета. Итак, вот ее грядки, а вон там торчат мои. И к своей этой грядке я подхожу только пару раз в год. Ну, во-первых, когда сажаю сам чеснок, что понятно. А во-вторых, когда прихожу обрывать стрелочки чеснока. Эти стрелочки я не выбрасываю. Часть едим сразу, а часть я режу на кусочки и замораживаю. Только, конечно, отрезаю самые вот верхушечки, самые головочки с семенами. Прекрасное блюдо. Если вы никогда не пробовали, попробуйте. Это очень вкусно. Даже некоторые говорят, что это напоминает вкусы жареных грибов. Но и пока они молодые, это действительно так. И еще один раз я подойду к этому чесноку, практически третий раз за сезон. Это тогда, когда приду выкапывать. Надеюсь, вы со мной тоже придете и посмотрите уже на размер моих чесночин. Как видите, растения чувствуют себя прекрасно. Напоминаю еще раз, не полим, не поливаем и не рыхлим. Я так думаю, вот эти три «не» о многом скажут тем людям, которые сами лично работают на своих грядках и знают не понаслышке об этом труде. Мой только совет вам, если вы хотите оздоровить чеснок, то пару-тройку стрелок надо бы оставить. И они также будут сигнализировать о том времени, когда пора уже будет выкапывать этот чеснок. Стрелка поднимется, будет стоять вертикально, и это будет сигналом вам для того, чтобы вы уже поняли, что чеснок пора убирать. Об оздоровлении чеснока я ссылочку оставлю. Желающие смогут посмотреть. Мульча постепенно перегнивает, перепревает. Здесь работают и дождевые черви. Поэтому это еще и дополнительная подкормка для самих чесночин.
Удобрение я могу внести только перед перекопкой, и то совсем чуть-чуть. Все остальное дело за меня делает мульча и дождевые черви. Может быть, я вас не убедила своим личным опытом, я вас разубеждать не буду. Можете заниматься мазохизмом и дальше, можете стоять в интересных позах на своих грядках и дальше. Ну а я пока сделаю другое. А я пока полежу в гамачке и выпью чашечку кофе с конфеткой. До следующей встречи. С вами была Марина. Решать вам.